Центром нашей уваги станут лишь три дня 18 18-е, 19-е и 20-е Які загинула найбільша кількість активистов Майдана. Андрей Курков — самый популярный в Европе украинский писатель. Его произведения переведены на 21 язык. Курков — единственный писатель постсоветского пространства, чьи книги попали в десятку европейских бестселлеров. Личный дневник писателя. Документальный рассказ о жизни в Киеве и в стране во время Евромайдана. Об оккупации Крыма и начале российской агрессии. Дневник опубликован на французском, немецком, английском, японском и других языках. Вот как увидели события февраля 2014 года автор. 18-19 февраля. Всю ночь и бои стрельба. Но кто стрелял по майдановцам, если МВД за чтобы что я не пользовался а то оружием. То, что МВД врет, это одно. Но другое, мне кажется, правдой. То, что помимо Беркута существует какая-то группа штатиков, которая и стреляет из снайперских винтовок, и из пистолетов и автоматов. Около часа ночи они остановили машину журналистам вестей Веремию на моем углу, на углу Владимирской и Большой Житомирской. И извив журналиста выстрелили в грудь. Он умер в больнице. 20 февраля Россия хочет войны в Украине. Медведев сегодня заявил, что Россия выполнит свое обещание дать деньги, только если будет легитимное и эффективное правительство, и только когда Янукович перестанет позволять демонстрантам вытирать о себя ноги. Сегодня погиб преподаватель католического университета в Львове. и еще несколько десятков человек. Снайперы стреляют даже в девушек и сестер. Одну из них, Лесю, ранили шею. 21 февраля, пятница. Никто не празднует победу. Победы до сих пор нет и, наверное, не может быть. Украина уже проиграла. Больше сотни граждан Украины, включая студентов, преподавателей университетов, женщин убиты. Посірило, і дощ ударив у тужмить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить, у центрі міста на майдані в серці країни, мов тьмі, в На віки душі відлетіли, Там сто героїв поля. Грудьми повстали, захищали на мирне небо з пів птахів і до останнього стояли, аж поклятка полетів. Небесна сотня. Вас не вечно до себе в Господь забрав, Але назавжди залишились в серцях народу, що 18 февраля погибло 22 человека. Тысячи госпитализированы или доставлены с ранениями в Михайловский собор, где майдановцы развернули госпиталь. 19 февраля. Противостояние продолжалось всю ночь. К утру силовики зачистили большую часть Майдана, но полностью освободить его им не удалось. Днем СБУ объявляет о проведении антитеррористической операции на всей территории Украины. Число погибших за этот день выросло еще на 15 человек. 20 февраля Погибло более 50 человек. Соня Кошкина, украинский журналист, активный член общественного движения в ⁇ Сотцензура ⁇ В феврале 2015 года выпустила книгу ⁇ Майдан ⁇⁇ Нерассказанная история ⁇ Слоган книги. Главное расследование событий революции достоинства. Основой книги стали как материалы журналистки, так и интервью с участниками событий, среди которых Александр Турчина, Петр Порошенко, Ренат Ахметов и многие другие.

Гвардейцев, Жизнецкого, Нигаяна и Сенька. Все трое были убиты с низкого расстояния, около 3-4 метров. Уже 14 февраля силовикам были выданы боевые патроны. Снайперы заняли позиции вокруг Майдана и получили приказ стрелять на поражение. Моего десятимесячного журналистского обследования. Война, нерассказанная история. В эти страшные дни рядом с митингующими всегда были представители украинских церквей. Священнослужители без оружия выходили между противоборствующими сторонами, пытаясь сначала не допустить а потом остановить кровопролитие. Михайловский собор, который в конце ноября стал убежищем для избитых верхотом студентов, превратился в полевой госпиталь Майдана с операционной и моргом, где священники отпевали убитых героев. Вот такую оценку дает подъем тех патриарх Киевский и всея Руси Украины Филарет. Герои Небесной Сотни были очень разными, но их їх... Як і сотні тисяч учасників Майдану по всій Україні об'єднало прагнення правди, яка б була основою державного, суспільного, особистого життя. Вони повстали проти брехні, корупції, наруги над волею людей. Цей подвиг буде надихати покоління українців, як надихають нас подвиги козаків та жертовність героїв Круг. А нам належить збудувати таку країну, за яку вони поклали своє життя. Отець і глава Української греко-католицької церкви Святослав говорить про героїв Майдану. Усі вони, діти нашої матері України, і перед нею вони сумлінно виконували свій синівський обов'язок за наше краще майбуття, за свою батьківщину віддали найдорожче, що мали своє життя. Вони, теперішній голос нашого сумління. Та сторожі нашої громадської поведінки це наша біль, і наша гордість, наші сльози і наш душевний ще вдячності за все, що вони зробили.